Ох, сейчас вкусненько покушаю. Что опять? Кто там оставил сообщение на моем автотычке? У вас это новое сообщение. Привет, это Тим. Мне нужна няня, срочно. Тут нужно угомонить парочку проказников. Я на Востоке. 7-я улица, поговори с ними как следует. Мне правда нужен кто-то, кто способен привести в чувство этих хулиганов. И как в прошлый раз, будь предельно четким. Эх, мне снова придется это сделать. Пора снова делать грязь. Наконец-то это дерьмо закончилось. Привет, старик! 100 лет не виделись. Я уж думал, с тобой что-то случилось. Выглядишь, будто от тебя ушла девушка. Не припоминаю, что мы с тобой встречались после этого. Может, нам поговорить о чем-нибудь другом? Просто выйдем перекусить? О, не беспокойся об этом. Все оплачено. Рад тебя видеть. Приятного вечера.